Дорогие сестры, Христос Воскрес! Христос. Это для меня больше природно. разговаривать на русском. Родился в Казахстане, всю жизнь прожил в Крыму. Но, несмотря на все это, Украина – это та страна, в которой мы выросли, живем, продолжаем служение. И то, что произошло и происходит э, это, это... действительно тяжело. Сейчас представим, уже год прошел после ну, дня там, момента его оккупации Крыма. Очень тяжело сейчас церквям приходится выживать э, в тех новых условиях. Но я хотел говорить не о трудностях, которые мы сегодня испытываем, а говорить о надежде, которую мы имеем. Потому что есть... Я надеюсь, вы понимаете еще. Понимаете. Если что, я по-английски буду. Я сегодня хотел говорить о надежде, которую дает Господь. Я благодарю Бога, что когда-то, знаете, вот буквально пару лет назад мы встретились с такой небольшой командой, которая приехала в Крым для служения. Искали они место, где жить, искали транспорт какой-то, чтобы можно было передвигаться там по месту. И один из братьев позвонил мне и говорит, слушай, Костя, у тебя есть такая возможность? Я говорю, есть. Можно жить, можно ехать, можно то, можно… Ну, разные условия. Но буквально 20 минутная такая встреча ночью в каком-то закрытом магазине, ну, то есть вот в фойе закрытого магазина, встретились с этой командой, я им отдал машину, сказал, вот ключи, вот документы, езжайте, встретились с Надей, это было вот буквально 20 минут ночью, где-то в 11 ночи. И никто не знал, что, как, каким образом это выльется в какие-то там дальше отношения дружбы, отношения совместного служения. Сегодня это растет, я надеюсь, что это не последний раз. Я приехал вместе с женой и с младшим сыном. У меня одна жена, трое детей. Вот, старшая дочка, 19 лет, она учится во Львове в медицинском. Вот, а сегодня с сыном переписывались, он сегодня не работает, у них сегодня тоже праздник, Пасха, он работает сейчас э, зубным техником э, в Хорватии, туда, та страна, куда мы, как семья, хотим ехать, как миссионеры, и послали его туда, как и предпечер. Да приготовить место родителям, чтобы он поехал и там попробовал. И действительно, бывает очень трудно для нас, знаете, представить, как он может действовать и почему он так делает. Но то, что сегодня мне дает жизнь. Не Божьи объяснения, а Божьи обещания. То, что сегодня мне дает жизнь, не Божьи объяснения, почему это так происходит, а Божьи обетования, что я не оставлю и не покину. То, что сегодня дает нам с вами жизнь, не объяснение тех событий, мы иногда задаем вопрос, Господи, почему так? Почему так? Почему не, не по-нашему? То, что дает мне сегодня жизнь. Не объяснение событий, и Бог рассказал бы, Бог сказал, слушай, Костя, я тебе расскажу, вот это поэтому, вот так, вот так, вот так. А Божье обетование, он говорит я не оставлю и не покину. Я буду обеспечивать, я буду давать все необходимое тебе, твоей семье, и свой народ я не оставлю. То, что сегодня мы читаем с вами в Священном Писании, о том, что Христос воскрес. Мы об этом знаем, мы об этом верим. Но я хотел сегодня еще раз об этом напомнить. Божьи обетования, которые сегодня дают нам жизнь. Апостол Павел в первом послании Коринфяна, 15 главе. Первое послание Коринфяна, 15 глава. Можете включить, если на украинском, на английском разницы нет. На русском какой текст есть. И апостол Павел говорит такие слова. Обращаясь к церкви, в которой было очень много проблем. В которой было очень много проблем. Каринская церковь. Говорит Каринф. Были явные грехи. Были непонимания богословия. Были разделения. Один тому, другой тому. Больше принадлежит. Но Павел, заканчивая это письмо, говорит такие слова. Напоминаю. С первого стиха, первое послание Коринфянам, 15 глава. С первого стиха. Напоминаю вам, братья, Евангелие, которое я благовествовал вам, которое вы и приняли, в котором и утвердились, которым и спасаетесь, если преподанные удерживаете так, как я благовествовал вам, если только не тщетно уверовали. Ибо я первоначально преподал вам, что и сам принял, то, что Христос умер за грехи наши по Писанию. Он погребен был и воскрес третий день по Писанию. И что явился, потом явился Кифи и 12, и потом явился более нежели 500 братьев в одно время, из которых большая часть даны не в живых, а некоторые и почили. Потом явился Иакову, также всем апостолам, а после всех явился и мне, как некоему изверху, ибо я наименьший из апостолов, и недостойно назывался называться апостолом, потому что гнал Церковь Божью. Но благодатью Божию есть то, что есть и благодать его во мне не была тщетной, но я более всех их потрудился. Не я, впрочем, а благодать Божия, которая со мной. Заканчивая письмо, Павел пишет такие слова. Он говорит, я хочу напомнить. I want to remind you. Я хочу напомнить вам. Мы все нуждаемся в том, чтобы нам что-то напоминали. Мы забываем. Это наша способность. Это то, что Бог дал человеческому разуму человеческой душе забывать. И иногда мы забываем важные вещи. Какие-то мелочи помним. Даты я вообще не помню, когда это было 6 лет назад или 5 лет назад. Вы меня спросите, я должен посмотреть на календарь, я не помню. Может быть, какие-то важные события, бывает так, спрашивают день свадьбы, мужья, запомните это на всю жизнь, я не знаю, как, где там, запишите. День рождения жены, тем более тещи, это, это, это вещи, которые нельзя забывать. Но здесь Павел говорит о намного важнее вещах. Не просто чей-то день рождения или какое-то событие в жизни. Он говорит, я напоминаю вам, братья, Евангелие. Я напоминаю вам благую весть. Мы все имеем способность забывать. И проходит какое-то время христианской жизни, и мы говорим, вроде бы всю жизнь так было. Тем более, если я родился, может быть, в христианской семье. Тем более, что, может быть, вырос в таком окружении, где все всегда были верующие и не было таких ярких, драматических, может быть, обращений к Богу. Павел говорит: я напоминаю, напоминаю старым, напоминаю молодым, напоминаю образованным, ну и, и не совсем образованным. Всем я хочу напомнить. Я хочу напомнить ту благую весть, которую я проповедовал вам. Он говорит, Евангелие благая весть о том, что Христос пришел в этот мир, она должна быть благовествована. Он говорит, я благовествовал, и более того, это не просто произнести. Он говорит, вы должны были ее принять. Он говорит, я благовествовал, а вы приняли. Я говорил, я проповедовал, а ваша была реакция принять благую весть. Сегодня очень э, проблема такая у людей. Мы много имеем информации. Мы живем в просто переизбыток информации в мире. И Евангелие должно звучать не как еще одна информация, которую человек узнает, не еще какая-то новость, которую ты сегодня узнал, завтра она не имеет значения. Нет, благая весть, благовестие, весть о рождении и приходе в мир Спасителя, который умер за грехи наши и воскрес для оправдания нашего. Это благая весть. Она не должна забываться. Это не просто новость, которую увидели по любому новостному каналу, и завтра это уже не новость, потому что есть новая новость. Павел говорит, я благовествовал вам об этом, я хочу вам напомнить об этом. Вы приняли, вы мало того, что приняли, вы должны в этом и утвердиться. Это очень серьезное такое слово, когда мы пускаем корни, когда дерево посаженное пускает корни, получая питание, Листья, плоды, и сегодня мы говорим э, очень часто. Но ну, почему мы не видим плодов в христианской жизни? Я говорю, это очень простой вопрос, но ну, ответ очень сложный. Вопрос, да, почему нет плодов? Но ну, люди придумывают разные ответы. Я говорю, чтобы сегодня были плоды, нужно питать корни. Чтобы сегодня Христианин мог приносить духовные плоды, надо питать корни. Не привязывать пластмассовый или купленный где-то в магазине грушу или яблоко на это дерево. Искусственный плод. А питать корни, чтобы сегодня произросли плоды моей христианской жизни. Павел говорит, вы приняли благую весть и утвердились, и спасаетесь и приносите плоды. И он говорит, я первоначально, первое, что я, с чего начинал, я всегда приходя, я первую очередь об этом говорил. Я первоначально преподал вам, что и сам принял. Он говорит, я благую весть не просто узнал э, интеллектуально только своим собственным разумом. Христос встретился со мной по дороге в Дамаск. Бог остановил меня. Бог буквально с ног сбил. Ехал туда преследовать христиан. Вы знаете историю обращения Павла, Прочитайте Деяния апостола. Бог его останавливает, очень жестко останавливает, как об кирпичную стену. Он падает с лошади. И Бог говорит, все, теперь после этого ты будешь какое-то время слепой, но тебя потом все пройдет, но ты будешь благовествовать ту благую весть, ты будешь нести благую весть. И он говорит, я преподавал вам то, что сам принял. Я преподавал то, что сам уверовал. Я преподавал вам то, во что сам верю. Сегодня я проповедую то, что сам верю. Сегодня мы с вами идем и говорим, Христос воскрес. И это не просто дата в календаре. Это для нас надежда на воскресение. Это для нас возможность сегодня человечества всего примирения с Богом. Первоначально преподал вам то, что и сам принял. Христос умер за грехи наши по это был Божий план. Это, был Божий, это было Божье проведение. Еще не было ничего на этой земле. Не было церкви, не было людей. Мы читаем с вами в Писании, что Агнец, который был приготовлен до создания мира. Я не знаю, как в моих мозгах это не укладывается. Еще ничего нет, а у Бога уже есть план спасения людей. Еще нет людей, а у Бога есть план спасения людей. Его план воплотился, и в нужное время, в нужном месте родился Христос, жил, ходил на земле. Были ученики, которым Он проповедовал. Были люди, которые шли за ним просто посмотреть. Были люди просто голодные какое-то время, слушай, нормально, покормят бесплатно, пойдем за ним. Были люди, которые хотели просто найти где-то какие-то ошибки, в чем-то уловить его. Но Павел говорит, я обратился, я принял то, что к вам благовествовал. Христос умер за грехи наши по Писанию, погребен был и воскрес в третий день по Писанию. Авторитет, священное Писание, в какой бы форме оно ни было, в электронной или бумажной, свиток ли это, или это просто лист бумаги, на котором что-то человек увидел, услышал авторитет священного писания апостол Павел всегда держал очень высоко. И он говорит, по писанию это все произошло. Это был не просто какая-то случайность, это был Божий план спасения людей. Сегодня мы часть этого плана. Сегодня мы с вами, вот сидящие здесь, я даже улицу не запомнил. И город, в котором я нахожусь, я с трудом могу вспомнить название. Но я точно знаю, что мы часть Божьего плана. Божьего плана спасения всего человечества. Всех людей, которые сегодня откликнутся на благую весть. Христос умер за грехи наши, погребен был и воскрес третий день по Писанию. Так Писание говорит об этом. Сегодня разные могут быть у людей обстоятельства жизни. Кто-то читает Библию, кто-то нет. Кто-то верит, кто-то просто празднует, потому что есть традиция такая, Пасху праздновать, выходной еще один, какой-то еще один повод для того, чтобы увидеться с семьей. сегодня я хочу нам с вами, братья и сестры, сказать, что есть надежда. Есть надежда на вечную жизнь, есть надежда на то, что мы воскреснем. И это вера, и я в этом уверен сто процентов. Потому что Павел дальше в этом же послании пишет, говорит, слушайте, есть такие люди, которые говорят, что Христос не воскрес. Но он говорит, если нет воскресения мертвых, то Христос не воскрес, а если Христос не воскрес, то напрасно все то, чем мы занимаемся. Проповедь наша тщетна, бесполезна то, чем мы занимаемся, тщетна вера. И он говорит, если только вот в этой жизни мы надеемся на Христа, то мы несчастнее всех остальных людей. Если только вот в этой жизни Христос нам нужен как вот э, какая-то спасительная волшебная палочка, что-то сделает вот здесь на земле. Он Это несчастье всех людей, если нет той надежды на вечную жизнь вместе с ней. Павел напоминал в Писании, сегодня я хочу напомнить нам благую весть, о том, что Христос умер за мои грехи, и Он воскрес для моего оправдания. Сегодня я жив, потому что Он умер. Сегодня я живой, потому что Он умер и воскрес. Сегодня я могу жить для Него. Сегодня я могу служить Ему. Сегодня я могу прославлять и поклоняться единому воскресшему Богу. Пусть Бог поможет нам вот в этот воскресный день, день воскресения, день Пасхи. Помнить и понимать, том, что Евангелие, которое мы услышали, мы его приняли. Мы его благовествуем. Мы говорим о нем. Мы проповедуем действиями своими. В письмах, может быть, пишем кому-то, может быть, кому-то молимся, кто еще не верующий. Христос умер и воскрес. Вот это главная центральная мысль всего Писания. Главная центральная идея всей Библии. Потому что сегодня День Пасхи, самый большой, самый главный, может быть, великий праздник, в который мы собрались как церковь, чтобы поклониться воскресшему Богу. И сказать, Господи, я скоро буду там. Я не знаю дня, времени, когда это все произойдет. Но сегодня я служу, сегодня я что-то делаю. Почему? Потому что я знаю, что ты мой спаситель. Я к тебе иду, Господь. Аминь. Аминь.